Ебать, ты видел? Ты придумал, Они подлетают, прикинь. Удачных выходных, хорошего настроения, отличной погоды. Смотри, ты снимаешь? Да, да. Мы пережили голос, переживания забили. Счастливо. Опа. Прикольно. Надо. Оторви половину, я тоже хочу попробовать создать. У меня еще ни разу с рук не брали. А он, наверное, эту большую будет за вечер грызть. Нет, там один смотрит. Подожди, даем это. Прикольно. На, го. Ты голый, тупой. Ты смотри, да?